Всем привет! Рада видеть вас на своем канале. Меня зовут Надя, и в этом видео мастер-классе мы будем вязать вот такие милые и уютные носочки крючком для самых маленьких ножек. Такая вязка называется боснийская вязка. Делается она исключительно соединительными петлями. То есть все, что вам нужно знать для того, чтобы связать такие носочки, это то, как вяжутся соединительные петли. Все остальные тонкости вязания я подробно пошагово расскажу в данном видео, и у вас непременно получится вот такая изящная анатомичная пятка и такие хорошенькие носочки. В данном видео описании будет представлено два размера носка. Оранжевый у меня связано на стопу 10 сантиметров, это где-то до 6 месяцев, а вот серый у меня связано на стопу 12 сантиметров, это где-то до года. И давайте начинать вязание. И те, и другие носочки связаны из одной и той же пряжи. Это пехорка детский каприз, ее характеристики. 125 метров в 50 граммах. И одного 50-граммового моточка этой пряжи будет достаточно для того, чтобы связать два носочка. Немножко еще даже останется. Крючок я возьму 5 миллиметров. Это Knit Pro Crochet Mellow Set. Также мне потребуется контрастная нитка для набора, иголка для сшивания шерсти и немножко маркеров. Серая пара носочков у меня готова, а вот оранжевый у меня только один. И в этом видео я свяжу второй носочек в пару к этому оранжевому носку. Все расчеты для оранжевого и для серого носочка будут на экране. Обхват ножки здесь одинаковый, будет лишь отличаться длина стопы и количество петель в самом начале набора. Беру контрастную нитку, беру свой крючок и набираю цепочку из 42 воздушных петель. Петли набраны, и это самая длинная часть носочка. То есть данная цепочка это вот эта вот часть. Низ стопы и вверх до открытого среза. Изначально данная цепочка покажется вам слишком длинной, но я всегда напоминаю, что наборная цепочка всегда длиннее самой вязки, и по итогу вязания она достаточно сильно сужается. Для размеров 10 сантиметров я набрала 42 петли, для размеров 12 сантиметров я наберу 46 петель, то есть 4 петли это 2 сантиметра разница в размерах. На экране у вас будет представлены две колонки цифр для двух размеров, по ним вы и ориентируетесь. Цепочка набрана, и дальше я перехожу к вязанию первого ряда уже основным цветом. Беру основную нитку и первый ряд. Делаю воздушную петлю подъема, дальше разворачиваю немножко цепочку, и вязать я буду в перемычку. Смотрите, у воздушной петли, у цепочки из воздушных петель есть вот такая вот перемычка. И первый ряд я вяжу строго за нее. Это нужно для того, чтобы в итоговом изделии с легкостью в одно движение удалить контрастную нитку. Итак, вкалываю крючок во второе звено от крючка. Получается вот так в перемычку. Подхватываю рабочую нитку и делаю соединительную петлю. Раз. Снова вкалываю. Два. Снова вкалываю. Три. В перемычку. 4. Перемычку. 5. Шесть. 7. 8. Работаю так до конца ряда. В первом ряду у меня будет 42 соединительных петли. 41. И последняя точка 42. Первый ряд на этом закончен. Второй ряд. Воздушная петля подъема, поворот. И второй ряд я буду уже вязать за дальнюю перемычку. Во второе звено от крючка раз, два, вкалываю крючок вот так.
подхватываю рабочую нить и делаю соединительную петлю. Раз. В следующую точку. 2. В следующую точку. 3. В следующую точку. 4. И во втором ряду будет снова 42 соединительных петли. Вяжу так до конца ряда. 41 и 42 в последнюю оранжевую петлю. Все верно. Это был второй ряд. Дальше третий ряд. Воздушная петля подъема, поворот. Снова во второе звено от крючка за дальнюю тушку вкалываю крючок и начинаю делать соединительные петли. В третьем ряду их снова будет 42. 41 и 42. Третий ряд готов. Четвертый ряд. Воздушная петля подъема, поворот. И в четвертом ряду снова будет 42 соединительных петли. Опять начинаю во второе звено от крючка. И вяжу соединительными петлями за дальнюю тушку до конца ряда. Четвертый ряд готов. Пятый ряд. Воздушная петля подъема, поворот. Во второе звено от крючка начинаю делать соединительные петли за дальнюю тушку. В пятом ряду будет снова 42 соединительных петли. Пятый ряд готов, и дальше шестой ряд. Воздушная петля подъема, поворот. И в шестом ряду опять начинаю во второе звено от крючка за дальнюю тушку. И здесь я вяжу уже 40 соединительных петель, то есть этот ряд будет укорочен до самого края носика, он не дойдет 2 петли. Итак, шестой ряд я провязала, вот здесь 2 петли не дохожу, и дальше будет седьмой ряд. В седьмом ряду я начну делать первую половину пятки. Но для этого сначала мне нужно отложить пик пяточки. Я беру маркер и вешаю маркер на 18 петлю от края или на 16 петлю от шестого ряда, смотря как вы считаете, да. То есть вот итого здесь у меня от самого края носика 18 петель. Как я получаю это значение? Получаю значение всё точно так же, делаю замер. Беру сантиметровую ленту и вот так вот отмеряю. Я помню, что я делаю носочек на размер приблизительно 10 сантиметров, но отмеряю вот где-то 9, да, чтобы 1 сантиметр ушел вот на эту вот загибку. То есть вот здесь, вот от этой точки до носика у меня 9 сантиметров, а общая длина носка получается 10 сантиметров. То есть если вы делаете на стопу больше, 12, 13, 14, вы точно так же отмеряете, допустим, 14 сантиметров и 1 сантиметр вычитаете и вешаете сюда маркер. И затем считаете, сколько у вас здесь петель. Это значение вам потребуется для того, чтобы связать второй носок и вторую половину пятки. Итак, я вешаю маркер на 18 петлю от носика и начинаю вязать седьмой ряд. Воздушная петля подъема, поворот. Во второе звено от крючка вкалываю крючок за дальнюю дужку и вяжу 16 петель до маркера. Маркер я тоже провязываю. 16 петля, вот она. Маркер немножко отодвигаю, и дальше начинается пятка. Для пятки я буду вязать поворотными укороченными рядами, вот так, чтобы сделать вот такую треугольную лесенку. Итак, делаю первый поворот для первого ряда пятки. Сначала вяжу 2 соединительных петли, дальше по ходу вязания. Раз, два. Это будут поворотные петли. Делаю поворот. Петлю подъема в этом случае я не делаю, а сразу вкалываю крючок в третье звено от крючка. Считаю 1, 2, это те самые 2 поворотные соединительные петли, и вот она третья петля от крючка. За дальнюю дужку вкалываю крючок и вяжу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8. 8 соединительных петель для пяточки. Воздушная петля подъема, поворот и в обратную сторону снова 8 соединительных петель. Раз. В данном случае начинаю во второе звено от крючка. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дальше делаю сцепку, вкалываю крючок в перемычку, вот так, и в нижний ряд за дальнюю дужку, вот так. И вяжу снова 2 соединительных петли. Раз. И в следующую точку 2. Это снова поворот. Делаю тот самый поворот, воздушную петлю подъема не делаю, и снова вкалываю крючок сразу в третье звено от крючка. Раз, два, три. Вкалываю крючок за дальнюю дужку и вяжу. Раз, два, три, 4, 5, 6. Воздушная петля подъема, поворот. И во второе звено от крючка начинаю этот ряд и вяжу 6 соединительных петель. Раз, два, три, 4, 5, 6. Опять дохожу до края и опять делаю сцепку. Вкалываю крючок в перемычку и в нижний ряд. Делаю одну соединительную петлю и делаю вторую соединительную петлю. Петли для поворота готовы. Делаю тот самый поворот. Снова воздушную петлю подъема не делаю. И сразу вкалываю крючок в третье звено от крючка за дальнюю дужку. И вяжу. Раз, два, три и 4. Теперь воздушная петля подъема, поворот. И теперь во второе звено от крючка. Раз, два. За дальнюю дужку вкалываю крючок и вяжу 4 соединительных петли. Раз, два, три, 4. Снова сцепка. Вкалываю крючок в перемычку, в нижний ряд, делаю одну соединительную петлю и делаю вторую соединительную петлю. И теперь поворот. В третье звено от крючка. Раз, два, три. Вкалываю крючок и вяжу 2 соединительных петли. Снова воздушная петля подъема, поворот и снова 2 соединительных петли начинаю во второе звено от крючка за дальнюю дужку. Раз, два. И пяточка на этом готова. Вот я получила ту самую лесенку для пяточки. И дальше продолжаю вязать этот ряд до конца. Снова делаю сцепку, вкалываю крючок в перемычку, в нижний ряд. И считаю. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. У меня получается после пятки 16 петель. Это число нужно запомнить. Оно пригодится для того, чтобы связать вторую половину пяточки, если у вас тем более другое число. И это был один такой большой, длинный и извилистый седьмой ряд, в котором я вязала пятку. И он на этом закончен. И дальше восьмой ряд. Восьмой ряд. Воздушная петля подъема, поворот. Во второе звено от крючка за дальнюю тушку начинаю вязать соединительные петли. И восьмой ряд, он сейчас соберет пяточку, как бы воедино, провяжет все вот эти вот ступеньки. И до края носика в восьмом ряду я не дойду еще 2 петли. Итак, считаем петли. В восьмом ряду 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Дохожу до первой ступеньки, снова вкалываю крючок в перемычку и в нижний ряд. 19 и 20. У каждой ступеньки всегда я делаю 2 петли, потому что мы откладывали 2 петли для ступенек. Снова в перемычку и в нижний ряд. 21, 22. Снова в перемычку в нижний ряд. 23, 24. Снова в перемычку в нижний ряд за дальнюю дужку. 25, 26, 27, 28, 29, 30. В 8 ряду делаю 30 петель, и на этом 8 ряд закончен. 9 ряд. Воздушная петля подъема, поворот, и в 9 ряду в противоположную сторону начинаю во второе звено от крючка, и здесь будет просто 30 соединительных петель за дальнюю дужку. 9 ряд на этом готов. Дальше 10 ряд. Он будет полный, довяжет все петли до конца носика. 10 ряд на готовом носочке выглядит вот так. Вот он. Итак, воздушная петля подъема, поворот. Во второе звено от крючка вкалываю крючок и вяжу. 1, 2, 3, 4. В 10 ряду у меня будет 34 соединительных петли. 29, 30. Дохожу до первой ступеньки, снова вкалываю крючок в перемычку, в нижний ряд. 31, 32, вторая ступенька, в перемычку, в нижний ряд. 33, 34. И 10 ряд на этом закончен. 11 ряд. Воздушная петля подъема, поворот, во второе звено от крючка вкалываю крючок и за дальнюю дужку вяжу соединительные петли. В 11 ряду у меня будет снова 34 соединительных петли. 11 ряд готов. Теперь 12 ряд. Воздушная петля подъема, поворот. Во второе звено от крючка за дальнюю дужку начинаю делать 12 ряд. 12 ряд будет снова укорочен, и он будет самым коротким из всех коротких. То есть здесь до конца ряда я не дохожу 4 петли, потому что 12 ряд будет зеркален вот этому укороченному ряду. 12 ряд я провязала, оставила 4 петли недовязанных. В 12 ряду было 30 соединительных петель. 13 ряд. Воздушная петля подъема, поворот, снова во второе звено от крючка, за дальнюю дужку начинаю этот ряд. И здесь снова будет 30 соединительных петель. 13 ряд я провязала, и дальше 14 ряд. Воздушная петля подъема, поворот, и начинаю 14 ряд во второе звено от крючка за дальнюю дужку. И вяжу 32 соединительных петли за дальнюю дужку. То есть это на 2 петли больше, чем в предыдущем ряду. Я довяжу до ступеньки, сделаю сцепку и провяжу еще 2 петли из нижнего ряда. 30 петель в 14 ряду провязала, дальше сцепка, вкалываю крючок в перемычку и в нижний ряд за дальнюю дужку. И делаю соединительную петлю. 1, и еще одна соединительная петля в следующую точку 2. Это был 14 ряд. Дальше 15 ряд. Воздушная петля подъема, поворот во второе звено от крючка за дальнюю дужку. Начинаю делать 15 ряд, и в нем будет 32 соединительных петли.
15 ряд готов. И теперь 16 ряд. Воздушная петля подъема, разворот. Снова во второе звено от крючка начинаю делать соединительные петли. И 16 ряд это будет полный ряд. То есть в нем я свяжу все 34 соединительных петли и дойду до самого края носика. Дохожу в 16 ряду до первой ступеньки. Точно так же делаю сцепку, вкалываю крючок в перемычку в нижний ряд. Это будет 33 и в последнюю точку 34. И 16 ряд на этом готов. Дальше 17 ряд. Воздушная петля подъема, поворот. Во второе звено от крючка вкалываю крючок и вяжу 34 соединительных петли. Это опять будет полный ряд. И такими полными рядами здесь я вяжу до 23 ряда включительно. То есть мне нужно в носике вот здесь вот получить, как мы видим, 4 пары полных рядов. Это пары 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Вяжу до 23 ряда, встречаемся там. 23 ряда готово. Вот смотрите, лицевая сторона. И здесь получается раз, два, три, четыре. 4 пары полных рядов. Если вы считаете, что вам нужен носочек на более пухлую ножку, ну смотрите, ширина моего носочка приблизительно 5,5, наверное, сантиметра, да? То тогда в этом месте свяжите еще одну пару полных рядов. Мне же достаточно. Я на этом остановлюсь и начну делать второй скос носочка. Вот это один скос носочка, да, с правой стороны, и вот второй скос носочка с левой стороны. И его я сейчас и начну делать. И здесь снова будет укороченный ряд. Это 24. Воздушная петля подъема, поворот. Все точно так же. Во второе звено от крючка начинаю делать соединительные петли за дальнюю тушку. И здесь до конца ряда я снова не дохожу 2 петли. То есть в 24 ряду будет 32 соединительных петли. Сделала я 32 соединительных петли. Это был 24 ряд, 25 ряд. Воздушная петля подъема, поворот во второе звено от крючка за дальнюю тушку. И здесь будет точно так же 32 соединительных петли. 25 ряд готов. Дальше 26 ряд. Воздушная петля подъема, поворот. 26 ряд будет короче 25 еще на 2 петли. Начинаю все точно так же. Во второе звено от крючка за дальнюю тушку делаю соединительные петли. И в 25 ряду у меня будет 30 соединительных петель. 26 рядов связала, не дохожу еще 2 петли до предыдущей ступеньки. 27 ряд. Воздушная петля подъема, поворот во второе звено от крючка. Начинаю делать соединительные петли. И здесь будет снова 30 соединительных петель. 27 ряд готов. Дальше пара 28, 29 ряд. Эта пара провяжет полностью носочек, то есть в ней будет по 34 петли. Итак, во второе звено от крючка за дальнюю тушку начинаю 28 ряд и вяжу 34 соединительных петли. Все ступенечки, которые встретятся мне на пути, я также делаю со сцепками, точно так же, как я делала это на пяточке и на предыдущем скосе носика. Дохожу до первой ступеньки в 28 ряду, делаю сцепку и внешний ряд. И в следующую точку соединительную петлю за дальнюю тушку. Вторая ступенька, снова сцепка и внешний ряд. Это 33 петля и последняя 34 петля. Это был 28 ряд, дальше 29. Воздушная петля подъема, поворот. Во второе звено от крючка вкалываю крючок. И вяжу снова 34 соединительных петли за дальнюю тушку. 29 ряд готов. 30 ряд. Воздушная петля подъема, поворот. 30 ряд будет снова укорочен, и он будет самым коротким, то есть он не дойдет до края носика. 4 петли. Значит, в 30 ряду будет 30 петель. Начинаю все точно так же. Во второе звено от крючка за
дальнюю дужку вяжу соединительные петли. 30 ряд, 30 соединительных петель. 30 ряд готов, не дошла до края носика 4 петли, 31 ряд, воздушная петля подъема, поворот во второе звено от крючка, вкалываю крючок и начинаю делать соединительные петли. И в 31 ряду их снова будет 30. 31 ряд готов, 32 ряд он начнет делать вторую половину пятки. И здесь я вспоминаю, что я запоминала на этой части число 16. И начинаю вторую половину пятки именно с этого количества петель. Воздушная петля подъема, поворот во второе звено от крючка, вкалываю крючок и вяжу 16 соединительных петель, все точно так же за дальнюю дужку. Так, 3 провязала, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Это я связала вот эту вот часть, это манжета. И дальше начнется пятка. Пятка начиналась с 2 соединительных петель. Вяжу 2 соединительных петли. Раз, два. Здесь делаю воздушную петлю подъема и поворот. И снова делаю 2 соединительных петли. Начинаю во второе звено от крючка. Раз, два. За дальнюю дужку. Раз, два. Снова воздушная петля подъема и снова поворот. И снова во второе звено от крючка за дальнюю дужку. Раз, два. И теперь вяжу 4 соединительных петли. Встречаю ступеньку, значит, мне нужно сделать степку. Вкалываю крючок в перемычку в нижний ряд. 3, 4. Здесь я не ориентируюсь на то, как я вязала предыдущую часть пятки. То есть вот этот элемент, когда я делала в третье звено от крючка, да, и не делала воздушную петлю, на второй части пятки не используется нигде. Здесь мы вяжем всегда воздушная петля подъема и всегда во второе звено от крючка начинаем следующий ряд. Итак, снова воздушная петля подъема, поворот и во второе звено от крючка. Раз, два, 3, 4. 4 соединительных петли. Воздушная петля подъема, поворот во второе звено от крючка. 6 соединительных петель. Раз, два, 3, 4. Сцепка в перемычку в нижний ряд. 5, 6. Воздушная петля подъема, поворот во второе звено от крючка. 6 соединительных петель. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Воздушная петля подъема, поворот во второе звено от крючка. Снова начинаю делать этот ряд. 8 соединительных петель. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Сцепка. 7, 8. Воздушная петля подъема, поворот во второе звено от крючка. 8 соединительных петель. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И пяточка на этом на самом деле готова. Первую пятку мы начинали делать с 8 соединительных петель и закончили 2 петлями. Здесь мы делаем наоборот. Мы начинали с 2 соединительных петель и заканчиваем 8. Если вы на первой половине пятки начинали с большего количества петель, 10, 12, 14, то и здесь тогда вы вяжете
до того же самого количества петель, потому что пятки должны быть зеркальные, симметричные и одинаковые. И дальше довязываю этот ряд вот до этой точки. То есть эту ступенечку я прохожу и провязываю еще 2 петли из нижнего ряда. Воздушная петля подъема, поворот, считаю петли. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 8, сцепка, 9, 10, 11, 12, 13, 14, снова сцепка, по нижний ряд, 15 и 16, и 17 и 18 петля остаются недовязанными. И это опять то самое число, на которое мы повесили маркер при провязывании первой половины пятки, которым мы определяли длину стопы. То есть здесь у меня это 18 петля от края, и здесь у меня это тоже 18 петля от края. Эти значения должны сойтись. И это был 32 ряд. И дальше 33 ряд. Он провязывает эту пяточку вот так по периметру и доходит до самого края. Воздушная петля подъема, поворот. Снова во второе звено от крючка вкалываю крючок и делаю соединительные петли за дальнюю тушку. Дохожу вот до этой точки и покажу вам, как вот здесь вот провязать вот эти ряды. Итак, я дошла до пика пяточки и теперь буду провязывать вот эти вот горизонтальные ряды. Здесь я буду делать по 2 петли в каждую пару рядов. Итак, смотрите, первая петля, вкалываю в ниточку и в перемычку, вот так. Делаю соединительную петлю. Раз. Дальше в пространство между рядов. Два. Снова в ниточку, в перемычку. 3. В пространство между рядов 4. В ниточку, в перемычку 5. В пространство между рядов 6. В ниточку, в перемычку. Так. 7. И в пространство между рядов, вот она последняя точка, 8. Здесь должно быть ровно 8 петель, потому что это то значение, с которого мы начинали делать пятку. И дальше довязываю ряд уже до конца. Обычные соединительные петли. Итого в этом ряду, это будет 33 ряд, да, в нем будет 40 соединительных петель. 33 ряд готов, и дальше 34 ряд, он будет полный, провяжет весь этот носочек до конца, то есть в нем будет 42 соединительных петли. Это то самое значение, которое я набирала в начале контрастной ниткой, и оно и должно получиться в самом конце, потому что дальше носочек сошьется вот так между собой, соответственно, число петель должно быть и в начале, и в конце одинаково. Итак, 34 ряд, воздушная петля подъема, разворот, во второе звено от крючка вкалываю крючок и начинаю делать соединительные петли за дальнюю тушку. И в 34 ряду я вяжу 42 соединительных петли. Дохожу до ступеньки, делаю сцепку с нижним рядом. И вот она 42 петля. Дальше 35 ряд, это будет последний ряд, воздушная петля подъема, поворот, во второе звено от крючка вкалываю крючок и начинаю делать соединительные петли. И здесь будет тоже 42 соединительных петли за дальнюю тушку. 35 ряд я связала, вязание на этом закончено. Дальше мы будем носочек сшивать. Здесь нужно оставить длинную нитку. Этой длины нити должно хватить для того, чтобы провязать целый ряд. Поэтому как я делаю? Я провязала еще 36 ряд, отложила еще 20 сантиметров, потому что этой нитью я буду сшивать носик, и там я отрезала. Дальше эту нитку
я вставляю в иголку с широким ушком. И шить этот носок я буду, как всегда, своим фирменным любимым швом для боснийской вязки, для соединительных петель, который идеально с лица с изнанки, который повторяет траекторию вязания и который совершенно не заметен ни на глаз, ни на ощупь, потому что он и есть одно целое с вязанием. Здесь у меня в конце открытая петля. Я просто закрываю эту петлю, вставляю в нее иголку. Это получается имитация воздушной петли подъема, которую мы делали в каждом ряду. И дальше складываю изделие именно так. Наборный ряд контрастной нити внизу, открытая петля в правом верхнем углу. Складываю вот так и смотрю, как фиолетовая нить, контрастная нить огибает мои петли первого ряда. Она проходит вот так. Точно так же я делаю иголкой. Она цепляет вот эти две нитки, и вот так же я делаю иголкой. Так. И на обратной стороне, на противоположной стороне, я вкалываю иголку сначала в ту петлю, которая как бы воздушная петля, вывожу из нее ниточку. И в следующую кромочную вот так. И здесь вывожу иголку в ту петлю, которая только что образовалась. Вот так. Шить это изделие нужно с той же плотностью, с которой вы ее вязали, чтобы было не туго, не слабо, чтобы было просто красиво. Снова вот так раскрываю первый ряд, смотрю, как проходит фиолетовая нить. Она цепляет вот эти две ниточки. И я точно так же делаю иголкой. Подтягиваю. Возвращаю иголку в петлю, в кромочную, из которой выходит нить на предыдущем шаге. И снова подтягиваю. В следующую кромочную и в петлю, которая только что образовалась на этом шаге. И снова подтягиваю. И если вы посмотрите внимательно на это изделие, то у меня по верху вот они образуются петли, которые идентичны вязаным петлям, вязаным рядам. Все то же самое. Только я это прокладываю иголкой и тем самым соединяю свое изделие как бы в трубу. Снова подхватываю две ниточки, которые цепляют контрастную нить в петлю, в кромочную. В следующую кромочную и в только что образовавшуюся петлю. Подтягиваю. Снова цепляю две ниточки, которые цепляет контрастная нить. Контрастная нить — это нить-подсказка, нить helper. Тут она нужна только для того, чтобы указать траекторию иголки в петлю, в кромочную. Кромочную в петлю. Снова цепляю две ниточки. В петлю, в кромочную. В кромочную, в петлю. И опять цепляю две ниточки, подтягиваю в петлю, в кромочную, кромочную, в петлю. Цепляю две ниточки, в петлю, в кромочную, в кромочную, в петлю. Работаю так до самого конца ряда. В кромочную, следующую кромочную в петлю,
Фактически я делаю самый обычный тамбурный шов. Просто по вязанию. Так, цепляю 2 ниточки в петлю, в кромочную, в петлю, подтягиваю, цепляю опять 2 ниточки, в петлю, в кромочную, в петлю. Вот здесь последний стежок, цепляю опять 2 ниточки и ухожу в петлю, в кромочную. Все, шов на этом закончен. Смотрите, дальше я не буду здесь связывать нити на узел, как я делала всегда во всех предыдущих взрослых носочках. Я сначала удалю контрастную нитку. Здесь нужно просто открыть петли последнего ряда, петли наборного ряда, конечно же. Так, так. И еще вот так. И дальше тяну за эту нитку, она легко удаляется. За счет того, что первый ряд был связан в перемычку, а не в заднюю полупетлю. И вот, смотрите, какой носочек получается в итоге. Шов проходит по нижней стороне носка и по ступне. Это одна сторона шва. Здесь совсем ничего не видно. И вторая сторона шва. Здесь точно так же. Ничего не видно, ничего не заметно, ничего не ощущается. Это изнанка. И дальше мне нужно еще спрятать хвостики. Здесь я хвостики прячу без узелка. Завожу иголку вот так в последнюю петлю. Беру начальный хвостик. Вставляю его в иголку и увожу в вязание. Давайте я все подтяну. И дальше спрячу начальный хвостик в вязаной косичке. Вот такими стежками. Здесь все поправляю. Теперь вот эту длинную ниточку я снова возвращаю в иголку и буду сшивать носок по петлям. Вкалываю. Вот так вот. Вкалываю на противоположной стороне в перемычку, в ниточку, в перемычку. И чередую на противоположной стороне, на стороне, которая ближе ко мне. На противоположной стороне, на стороне, которая ближе ко мне. В перемычку, в ниточку, последний стежок. Немножко подтягиваю ниточку, чтобы просто ряд сузился, чтобы петли стали стройнее. И теперь иду в обратную сторону, в те же самые точки я вкалываю иголку. Так. Так. И вот этот участок остается еще зашить снова в перемычку, в ниточку, в перемычку. Подтягиваю. И нужно вернуться к центру. Так, так. Здесь делаю небольшой узелочек.
И точно так же прячу этот хвостик. Ну, давайте вот здесь спрячу, вот в этом вязаном ряду с помощью иголки. Так. Все. Дальше хвостики обрезаю, и носок на этом готов. Носочки на этом полностью готовы. Вот такие они получились. Давайте замерим носочек полностью по стопе 10 сантиметров, вверх от пятки, ну как-нибудь вот так давайте замерим. У меня 12 сантиметров и ширина полуобхват, да, где-то приблизительно 6,5. Данные носочки будут просто длиннее в стопе на 2 сантиметра. Надеюсь, что вам понравилось это видео. Надеюсь, что вы с легкостью свяжете такие носочки для себя или кому-то в подарок. Заранее спасибо за ваши лайки. Подписывайтесь на канал. У меня много интересных мастер-классов. Есть несколько взрослых моделей таких носочков. И все полезные ссылки я оставлю вам внизу в описании под этим видео. Спасибо за внимание. Пока-пока.